Шей трамвай з'явився у 1891 році. В якості тяглової сили використовувалися коні. Їзда була вкрай важкою, тому тварини швидко вибивалися з сил. Тому незабаром конкурс замінив паровий трамвай, який, втім, теж довго не протримався. Він шумів, сипав іскрами, лякав людей і палив дамам сукні. Спочатку люди боялися дивовижного транспорту, тому перед паровим трамваєм, який котився, скакав вершник та сурмив у ріг. А до дачного сезону готували спеціальний лінійний вагон з дахом, але без стекол. Професія будія трамвая ще до революції була вкрай престижною. Спочатку туди брали тільки чоловіків, бо робота важка. У них була сяюча чиста форма, вони знали іноземні мови і мали освіту. І, звичайно ж, подавали дамам ручку при вході і виході. Проте протрималося це недовго. Існує стереотип, що водії трамваїв це єдині учасники дорожнього руху, яким варто лише нажимати на дві педалі. Це на швидкість та на гальма. А от чи дійсно це так, ми сьогодні перевіримо на своєму особистому досвіді. скажите, вам какая пора года нравится? Зима. А не монотонно ли белый снег? Может, в нем тоже искорки какие-то есть или пурга задует? Так и здесь. Веселый пассажир. Какая-то машина выехала. То же самое. Немножко под другим углом зрения взглянуть, да и все. Вышел, спина мокрая, весело, интересно. 15 минут показалось, что смена 12-часовая за 15 минут прошла. Интересно. Вот вы сами говорите, вы не устаете от этого. Может быть, от этого я не устаю, но действительно это монотонность. А там что-то на грани стресса все время работает. Может быть, по складу характера мне это нравится. А какой у вас стой? Импульсивный. Вспыльчивый, отходчивый. Саме такой бачить свою работу Игорь, водитель трамваю с 20-летним стажем попал сюда случайно. В начале 90-х годов. Перестройка. Попал, потому что более-менее стабильное государственное предприятие осталось, одно из немногих. Отучился на водителя трамвая. Перед этим работал 10 лет на водителем автомобиля. Потом потихоньку-потихоньку понял сложности, нюансы этой профессии. Она меня затянула, мне стало интересно, и я вот уже работаю здесь получается, больше 20 лет. Никогда не думал, что попаду на трамвай. Мечтал работать водителем автомобиля большегрузовой и работал. Я работал водителем большегруза на КамАЗе справа. Там больше... Машина может быть несколько сложнее в управлении, но все зависит от тебя. Стрессовые ситуации зависят только от тебя и от участников дорожного движения. Здесь же пассажиры основу, основной источник как негатива, так и позитива. Соответственно, тут может от хорошего слова и реакция где-то там нормальный быть, где-то от плохого, когда едешь, там немножко притупляется. Поэтому разница, разница там ты только от себя зависишь, а тут не только от себя, здесь еще и от пассажиров, от настроения пассажиров. Соответственно, не то, чтобы стараешься, а просто оно уже в привычку вошло. Даже не то, чтобы не портить настроение, а поддержать хорошее все. По мере своих возможностей. У меня первый трамвай КТМ-5М3, номер 2075. Какой он будет, Для меня это был страшный, жуткий, незнакомый зверь, к которому я не знал, с какой стороны подойти. И в первый день выезда на линию я поломался. Поломался. Несерьезно, это уже задним числом понимаю. Но для того, чтобы понять эту поломку, я на линии раскидал чуть ли не полвагона. Понял, что надо учиться. И научился. Вагоны, которые вот эти 9 штук мы получили, Николаев, они с процессорами, цифровое управление у них. На Украине таких вагонов нет. Есть с процессорами, но гораздо менее маломощные. Два вагонных процессора могут вести бухгалтерский учет на всю Николаевскую область. Они управляют вагоном, дверями, тормозной системой и так далее. В сложных ситуациях вмешивается в работу водителя, считается, что это помогает. Мне, допустим, интересно успеть обогнать этих два процессора. Пока получается. Сейчас мы вам еще откроем песочницу. Покажем, что там чешский песок, кстати, до сих пор. Смотрите. Это еще песок приехал с Чехии. Еще не высыпали. Это для тормозной системы. О том, что мы говорили в осенне-зимний период. Иначе я его не остановлю. У всех вагонов он уже 25 раз закончился, а у меня еще родной. А в чем секрет? В таланте. Мне нравится отопление. Как в современных вагонах, дуйчики термореле. 5 штук по салону, нагревает буквально за 3-4 минуты салон до заданной температуры. Игорь уже досвеченный працівник и дает поради новачкам. У нас впервые за, пожалуй, 12 или 15 летний перерыв набрали группу учеников. Сейчас выходит на линию, стажируется, пока еще без пассажира. Напутствие. Да чтоб горели свои работы, чтобы она им была в радость. А что еще надо в нашей жизни? Пожалуй, все. Вот и утрешняя работа началась. Пошли в кабину. Включаем. Поднимаем только приемник. Робочий день у водіїв трамваї починається рано, о 5-й годині ранку. Ігор розповідає, що його це не обтяжує. Цей нелегкий режим вже давно став для нього звичним. А робота рідною. Кермани чи цього електротранспорту зустрічають світанки і заходи. Бачать, як місто прокидається, як воно засинає. Зі своєї кабіни можуть спостерігати, як місто змінюється, переходить з весни в літо, з літа в осінь. Як на вулицях струмує дощ, а потім їх заливає сон. Та, звичайно, ж більшу частину роботи водія трамвая займає не милування міськими пейзажами. Найбільша большая сложность наверное выдержать, не, не проявити не які в тебе внутрі є. не ответить на жалоби каких-то пассажиров, на оскорблення. У нас же пенсіонери як? И кто-то где-то обидел, они кидаются на того, кто поближе. Но ну, а тут стараются им как-то настроение поднять. Ну, вот это, пожалуй, самое сложное в этой работе. А дальше все только интересно. Допустим, вот смотрите, машина весит полтонны, там, ну тонну, легковая, широкая резина. Вот она останавливается по шершавому асфальту. А здесь два листика на погонный метр, это все равно, что с ледяной горочки, да еще маслом полить. Попробуйте, справьтесь с ним. Ни пешеходы, ни водители этого не понимают. Все зависит от водителя трамвая. Никаких хороших слов к нему нет. Ось тут і потрібна реакція, інтуїція та залізні нерви. Слідує остановка, восьмая продольна. Ранок у Ігоря. Найулюбленіший час доби для роботи. Тихо в городі, стук коліс, ехо. свежий, свежий воздух. Обычные утренние пассажиры всегда говорят спасибо, всегда благодарят. Ну, конечно же, приятно утром. Настроение бодрое, идешь, ожидаешь от нового дня что-то приятное всегда. И хочется, чтобы это приятное случилось. Ну вот если нашим пассажирам да, подходит женщина с коляской, и нашим пассажирам лень помочь поднять ее, придержать, приходится выходить из кабины, несмотря на то, что надо двигаться, и помогать загрузить ту же коляску, к примеру. Курьез, не курьез, забавно, не забавно, а такое происходит. А, сейчас копируем, кто там девушка. Нет, мужчина интересный. Давайте а кто? Кому? Вы мне или я вам? А вы женаты? А вы женаты? О, тогда я можно! Сниму. Поснимайте! Поснимайте! Поснимайте. Это Ой. Ой, подождите! Ой, а мы же не вышли! Вот, заговорили! Все. Спасибо, спасибо большое, что Очень спасибо! Удачи вам! ниша зупинка для водителя Кинцева. Да, можно перекурить угу. и расслабиться. Это раз. Во-вторых, по инструкции я обязан обойти вагон, посмотреть что-то, что с ним не ладится. Пойдем. Проверить состояние магнитов. Посмотреть тормозную систему, проверить, все ли защелкнуто, все ли работает. посмотреть состояние пантографа. проверить, як работают двері. Сьогодні я теж вперше в житті побувала в кабіні у водія. Тут мені набагато цікавіше, душевніше, ніж в салоні. Ну і безумовно, я теж спробувала покерувати цим електротранспортом. Отпускаємо піддаль. Он шанс там станет, не переживайте. Как раз вот для оператора. Это же еще рассчитать надо. Ух, да. Коли спостерігаєш за роботою водія, здається, що керувати трамваєм простіше ніж велосипедом. Але це зовсім не так. За спиною 15 тонн металу і десятки пасажирів. Отож, день в трамваї це важко. В першу чергу морально на скандали через місця, повільної або навпаки, швидкої їзди. Кожен зі своїм характером та настроєм. Але незважаючи на все це, наш герой дуже тепло розповідає про свою роботу. Я люблю свою работу за то, что я могу на ней приложить руки к технике. За то, что я делаю то, что мне нравится, и у меня это очень хорошо получается.